Добрый день, дорогие юные читатели! Сегодня мы с вами будем читать рассказ Астафьева «Стрижонок Скрип». Это рассказ о маленьком стрижонке, вылупившемся только-только из яйца. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме стрижихе. Она прижала его крылышком к себе, он задремал, укрывшись, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и стрижонку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Так она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевывала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, стрижатам понравилось, что они научились звать маму. И они еще громче и дружнее запищали: «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света погасло. Стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще, мол, хочу!» «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали, а первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он что было духу закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место. Да так, бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип. Рассердился он на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла ножку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал жить в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили береговые стрижата, а точнее ласточки-береговушки. И были у них папа и мама. А вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и унесло его куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме-стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей. Но она была старательная мама. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и рекой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям. А мальчишки, сидевшие с удочкой на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос. У него появились перья. Ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у брата или сестренки мошку, и тогда они жалобно, недовольно пищали. За это
Скрипу попадал от мамы Стрижихи. Но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще хотелось выползти из норки и посмотреть, что же оно там такое дальше этого пятнышка света, откуда мама Стрижиха приносит еду и ветреные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, тем больше и ярче делался свет. Боязно, но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз, перебирая короткими лапками. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама Стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз клювом по голове. Очень рассердилась мама Стрижиха, очень сильно била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама Стрижиха волнуется. Конечно, откуда было знать Скрипу, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Сидит на вершине березы страшный быстрый коршун и подстерегает их. Скоком-прыгом подходит к норкам горластая и жадная ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться об этом стал. Ему делалось жутко, когда там за норкой раздавалось пронзительное тиу. Тогда мама Стрижиха бросала все, и даже мошку, и каплю воды, и тоже, крикнув грозное тиу, мчалась из норки. И все стрижи с криком тиу высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть хоть кто в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорей убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама Стрижиха вылетела на битву с разбойником Коршуном. Коршун был не только быстрый, но и хитрый. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей Белое Брюшко дал отбой, крикнув победоносное тиу. Но мама Стрижиха еще гналась за врагом Коршуна, чтобы уж навсегда отвадить его от стрижиных норок. Тут Коршун развернулся, ударил маму Стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Долго ждал стрижонок Скрип маму. Он звал ее, и братцы, и сестренки тоже звали. Мама Стрижиха не появлялась, не приносила еду. Потускнело пятнышко света, настала ночь. Утихло все на реке, утихли стрижи и стрижата, пригретые мамами и папами. И только Скрип с братьями и сестрами был без мамы. Сбились в кучу стрижата, холодно без мамы, голодно, видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижей. Ночью в норку нырнул вожак Белое Брюшко, пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А когда рассвело, в норку к Скрипу наведалась соседка Стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова залетел вожак Белое Брюшко. Это не весь рассказ, ребята. Окончание рассказа, еще 2 главы, вы сможете прочитать с нами. Спасибо за внимание и до новых встреч!